Этот рейс встречают по-особенному, по всем традициям ингушского гостеприимства. Национальная кухня и танцы. Впечатленные радушным приемом пассажиры самолета авиакомпании ЮВТ «Аэро» не могут сдержать эмоции. 2,5 часа длился этот полет, который ознаменовал еще большее укрепление дружеских связей между Ингушетией и Татарстаном. 38 пассажиров на борту, всего 50 посадочных мест. Показатель говорит о востребованности прямого рейса между двумя республиками. Полет прошел замечательно. Очень уютный и теплый рейс. Очень уютный персонал, который нас сопровождал в полете. Нам было очень комфортно и удобно лететь. Встретили как самых лучших гостей этой республики. Спасибо вам большое. Полет прошел в штатном режиме. Погодные условия были благоприятными. Туристы в предвкушении. Многие из них уже давно хотели посетить Ингушетию, и прямой рейс значительно упростил эту задачу. Мы прилетели прекрасно, очень рады. У вас прекрасный климат. Мы прямо вообще душевно рады за вас. Новое направление будет способствовать развитию транспортной доступности, расширению деловых и туристических связей. Полеты между регионами будут осуществляться на регулярной основе. Каждую неделю по вторникам. Вылет из Казани в 8:25 утра, а обратный рейс из Магаса в 12:10. Мы очень рады и благодарны вам за радушный и душевный прием. Этот рейс очень важное событие для двух республик Татарстана и Ингушетии, так как он способствует укреплению транспортных связей между двумя регионами. Впервые о создании воздушного сообщения между Ингушетией и Татарстаном заговорили в конце мая в ходе визита главы Татарстана Рустама Минниханова в Ингушетию. Руководители обоих регионов подписали соглашение, предполагающее взаимовыгодное сотрудничество по ряду направлений. В том числе была озвучена идея открыть пассажирский авиарейс Казань-Магас-Казань. По инициативе главы Республики Ингушетия Махмута Алима Шариповича было рассмотрено, было достигнуто соглашение. Там не только авиационное сообщение, но также много других вопросов было. Но одним из пунктов соглашения это была организация воздушного сообщения между нашими двумя республиками. Открытие авиарейса не просто развивает транспортную логистику, но и повышает туристическую привлекательность и доступность Ингушетии. Глава республики Махмуд Али Калиматов прокомментировал это важное событие в своих социальных сетях. Хочу поблагодарить Рустама Нургалиевича за поддержку и налаживание продуктивных связей между регионами. Считаю, что это новое направление укрепит не только транспортные связи между Ингушетией и Татарстаном, но и будет способствовать экономическому росту нашего региона. Кроме того, у пассажиров появится больше возможностей для путешествий и деловых поездок. В этот же день из Магаса вылетел авиарейс в Казань. Воздушное судно заполнено практически полностью. В Татарстан отправляются 47 пассажиров. Сегодня международный аэропорт Магас продолжает развитие своей маршрутной сети. Географию полетов планируется постепенно расширять. Марьям Акиева, Магас, 24.